Всем привет! При отжимі стиралка LG была очень сильная вибрация. Думал, что амортизаторы. Амортизаторы посмотрел, в порядке. Шум все равно, стук не ушел. Подшипники не разбиты, барабан крутится. При очередном пошатывании бака засунув руку снизу бака, нашел причину. Причина — вот этот противовес был откручен. Из-за этого вибрировала, стучала машинка при отжиме. Если кому было полезно, ищите причину. Может, у кого то же самое. Открутился противовес, и машинка начинает стучать.